Казачество это испокон веку было то, ну, даже не, это не, не столько род войск или какое-то подразделение, сколько образ жизни наших предков на нашей земле. Всегда здесь, на этих землях, существовало казачество, и мы во многом обязаны, собственно, и современной нашей жизни именно тем нашим предкам. Сегодня добровольцы принимали присягу в Макеевский казачий полк. Вступив, они обязуются служить народу, православной вере и казачеству. Формируется полк Покрова 14 октября 2018 года. Живо даровал Христос, воскресе из мертвых, смерть и смерть поправ. Аминь. Отче наш, жизнь на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Еже благополучно начать и без препятствия всякого ко славе Твоей совершите. Макеевский казачий полк – это подразделение Приазовского казачьего войска имени Александра Владимировича Захарченко Донецкой Народной Республики. Состоит из добровольцев, казаков по происхождению и по призванию. Прием в казаки ведется в Макеевский казачий полк постоянно на добровольной основе. У нас часть личного состава казаки, те, которые принимали участие в вооруженном конфликте, те, которые воевали, те, которые стали на защиту своей родины Донецкой Народной Республики и с оружием в руках защищали ее. Вера – это есть неотъемлемая часть, что должно присутствовать у казака. То есть, если нет веры, это не, можно себя там хоть чем-то украсить, хоть какие-то там лампасы, аксельбанты, хоть что надеть, но если нет веры, это не казак. Быть верным чадом единой святой соборной и апостольской православной церкви, находиться в духовно-нравственном послушании у своего священнослужителя, не щадя живота своего до последней капли крови, защищать православную веру, клянусь. Посвящаю казаки, служи православной вере, народу и казачеству. Занимаемся мы гуманитарной помощью, помощью людям, ветеранам. Проделанной работы уже с прошлого года хватает. Ну и дальше мы будем заниматься добрыми делами. Все, что мы делаем, пусть будет во славу Божью. Самое главное в нашем полку – это вера, порядочность, честность.